сегодня я вам покажу свой лего звездный космический корабль. Он выглядит вот так. К сожалению, коробочка у нас не сохранилась. Никит, куда лежит инструкция? Вон там. Сас. Вот я просто мог брату. Вот. Наш, вот наш кораблик. Вот так поворачиваем. Вот первый пакетик получается. Тут у меня фигурки. Я вам покажу. Вот это последняя страничка в первом. А, последняя да, страничка в первой инструкции. Тут показано приходите на вторую инструкцию. Сейчас я вам покажу вторую инструкцию. Вот вторая инструкция. Вот. Тут уже начинается четвертый пакет. Вот, а, тут типа мне фигурки все показывают. Какие вот, а начали вот начали последняя довол. страничка. Какой? Вот последняя вот, вот, страничка, я вам сейчас покажу. Семь фигурки, какие как у меня есть из для... двойной. У меня есть слегка жизневой, а вот видел, такой, видел, такой, верю, такой дальше у меня есть еще такой, ну и у меня есть, накачки... тут у меня да, еще есть, ну, в принципе, у меня вот этих один. два, вот этих вот. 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 вот у меня вот два, этот у меня один, и вот этот дальше. у меня да. тоже один. Вот этот вот. А Показывается на горе. Простите меня с гором, что-то не так. Я приболел, походу. Да. Это мой бой. Это... У меня нет такого да. Да. комплекта. Да. Это комплект да. типа да. А да. это два комплекта Вы хороших. Борьбы. Вот. Вот, вот, Покончили начнем а из с ней с тобой это да вот это там я там поставил О, на заднюю спринт вот достаем все мини фигурочки наши вот сейчас я вам сейчас я пытаюсь да я ждет работы, вытащил все оружие, все это дело достану, а вот Классные, а такие. Самолетчики. Надо такие собирать. Стоит тысяча. А это я показываю. Вот. Это я сам. Показываю. Вот, ой, вот, все, я достал. И вот всех этих их парни. Сейчас я достану еще две. Вот они. Скажу вам, даже я звучу. Да, вот да, да. такой чел без оружия. Вот такой медведь а черный. Это король медведей. Да, да. да, вот это король да. медведей получается. Да, да. Вот сзади вот, тоже есть такая, да. А на руке есть такая вот расписочка. Да, это да, мы находимся в Сочи. Там. Да, я через неделю приезжаю. Все, свою... я вам показать должен. Ладно, пусть. Я не должен показать. И всем пока. С вами был Нина Ломанович Станцов. А -а -а. И вот наши два, два медведя помощника короля медведя. Сейчас мы сейчас вам покажу нашего любимого джедая. Ожидай. Сейчас я буду показать его. Вот, вот такой вот ждать с синим мечом с автоматом лазерным, вот весь такой прикольненький вот с такой расписочкой. Сзади тоже есть расписочка на тебе. Ну двойное лицо. Ну вот и все, в принципе, вот, В принципе, ничего и нету. Ну, в этих тоже медвежатах ничего не было. Ну, ладно, начнем с У него открывается вот тут дверка. Там ящик. В нем патроны, да, вот этих пушечек. Они стреляют вот так вот. Сзади есть такой вот карман. Открываю этот. Вот, сейчас вам покажу, что там. Там вот такой вот кораблик маленький. Звездных войн стоит у меня. Дальше двигаются вот эти пушечки. Вот эта пушка тоже. Стекла поднимаются, опускаются. Дальше. Я вам сейчас покажу самое главное функциональность этого корабля. Для да, чего я покажу. У него два крыла вот так Поднимается, У него второе. он не знаю, сломалось. Мы расстреляли почти все патрончики. Там остался, получается, еще один патрон. Я сейчас соберу сталь в пушку, и мы будем уже не Простите, душа, так долго меня нет закрываем. И заканчиваем. Всем спасибо! С вами был Максим. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока!